Здравствуйте, ребята! Тема нашего занятия – первые перелетные птицы. Птицы начинают массово возвращаться со своих зимовий в наши края. Леса, поля наполняются жизнью, по долинам и рекам разносится птичья трель. Давайте разберемся, какие же птицы прилетают весной первые, а какие возвращаются лишь к началу лета. Итак, календарь прилета весенних птиц. С 18 до 20 марта возвращаются грачи. 25 по 6 апреля прилетают скворцы. С 1 апреля по 10 апреля в этот период прилетают зяблики, жаворонки, лебеди, дрозды. 11-20 апреля в родные края возвращаются утки, гуси, журавли, чайки. И в конце апреля горехвостки, лесные коньки, пеньки и многие другие птицы. Еще в феврале начинают перемещаться грачи. Их лишь условно можно назвать перелетными. Зимой эту птицу можно видеть в большинстве в регионах, но осенью они совершают кочевки, спускаясь с холодных северных регионов, а весной к нам возвращаются уже наши местные грачи, которые проведут все лето здесь. Одной из первых прилетных птиц – это чечетка, принося на своих крыльях весну. Издали чечетку можно принять за мелкого воробья, но красное пятнышко выдает ее. Но у нас она бывает пролетом, гнездится чечетка в тундре, а осенью улетает в южном направлении. На некоторые птицы могут остаться зимой. И у нас есть на кормушках много корма, а вокруг полно берез. А вот другая маленькая птичка с красной отметкой – это коноплянка, охотно гнездится, а зимой может провести на Черноморском или Средиземноморском побережье. Как и чечетки, они близкие родственники воробья. Может показаться, что птичка поранилась, но красная грудка – это брачный наряд, и чем солиднее самец, тем ярче у него грудь. Скворец обыкновенный. И чечетка, и коноплянка могут добыть себе корм зимой. Зерна полно на кормушках, а вот скворцам труднее. Беспозвоночные глубоко спрятались под снегом. Но стоит появиться первых проталинок, как тут же начинает доноситься прекрасная песня скворцов. Опытные самцы прилетают раньше остальных, чтобы занять лучшие места для гнездования, найдя подходящее дупло. Он садится рядом и трелью дает понять, что жилищная площадь занята. Дрозды. На соседней ветке может присесть дрозд. Певчий легко составит конкуренцию, даже перепоет скворца. А вот рябинник своим невнятным произведением лишь вынуждает уйти подальше. К слову, дрозды, рябинники могут и не улетать на зимовку, а оставаться в наших широтах, если урожай их любимых ягод вышел на славу. Трясогузка. Рядом с крупными водоплавающими птицей бегает совсем маленькая птаха, непрерывно подергивающая хвостиком. Это белая трясогузка. Этот вид держится ближе к воде, но также селится в садах и парках. Зяблик заставляет лес пробудиться от зимней спячки. Лишь ради песни зяблика стоит пойти в весенний лес. Но не стоит печалиться, если вам не удастся послушать его весной. Зяблик будет петь все лето, но тут его уже будут заглушать другие виды птиц, а также листва приглушит вокальные способности. В апреле большинство УДО нашего региона полностью освобождается от ледяных оков. Озера, пруды, реки готовы принять самых элегантных птиц, белых лебедей. Это величественные птицы, настоящее украшение весеннего пейзажа. Рядом на берегу можно заметить суетливого чибиса. Он бегает и кричит туда-сюда, совсем как его близкий родственник Зуик, который тоже в это время прилетает из дальних стран. Горехвостка. И не в руке, а в саду. Птичка красивая внешне и своей песни, но есть и более выдающийся представитель птичьего мира.
Наступает весна, влечет за собой значительные перемены в пернатом населении наших садов, лесов, полей, лугов, степей. С появления первых проталин и вплоть до середины или конца мая одна за другой вращаются на родину наши перелетные птицы, проводившие зиму в более южных краях. Так как прилет их совершается в определенной последовательности и растягивается на целые 2 месяца, то внимательный наблюдатель, уже несколько присмотревший к птицам, которые у нас зимуют весной, может постепенно пополнять и расширять свое знакомство с миром птиц по мере того, как они будут появляться в наших краях. Следовательно, конец зимы и весна создают нам более благоприятные условия для изучения наших пернатых друзей. На этом наше занятие закончено. До новых встреч!